Слава Україні. Тут, значить, ця або як її назвати, ждуніха да, розповідає про війну і каже, у мене загинув, дяд, загинула донька. Але ми вас так чекали росіян. Ми, ми всю життя, каже, хотіли жити в Росії. Дивіться самі, що далі, що взагалі вона розповідає. Всю війну тут пережила, дочку вбила, зятя вбила, а сама тут. Дом пятиэтажка разбитый, крыша там все течет. Проживать не могу. Выделили мне в этом доме рядом, где я живу дом. Тут тоже та же самая история, все течет. Ну попросила мальчиков наших, что кушать тут готовят. Спасибо им большое, помогли. Очень большое спасибо, благодарна очень благодарна. Тут, было. все текло, квартира, даже цвиль уже пошла. Пошла просто цвиль в хате. Запах такой неприятный был, понимаете? Просто большое мальчикам спасибо. Очень огромное спасибо. С учетом приближающейся осени переживем. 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 Дай Бог вместе все будет да, хорошо Дай у нас. Бог все будет нормально. Дай Бог, чтобы война это окончалась, самое главное, чтобы люди не гибли чтобы у нас было все хорошо. Жалко, что дочка моя вот погибла. Она все... Мы... я же вообще с Донбасса, с Докучаевска. Вот. Всю жизнь в Донецке работала. Местная тут. А мои корни вообще в России. Бабушка и дедушка россиян. Я фамилия у меня Новикова, девичья. Вот так что... Мы все время хотели, чтобы мы были в России и были вместе. Ми в вместе. Ми Спасибо вместе. большое вам. Ми ну, вас не боролись. Спасибо. Тому що такі люди, які живуть серед нас, у якійсь там коріння проростає з Росії, так? Де саме воно проростає, ніхто не знає. Хочу жити в плісневі, в сирості. В принципі, не знаю. Можливо, для них це і нормально. За що боролись, на те й наборолись? Слава Україні!